дальние и почти забытые времена в каждом уважающем себя городе было как минимум 2 танцплощадки. Одна возле Дома культуры, или, как говорили, ДК, а другая где-нибудь в парке. Первая часто носила название «Зверинец», так как была огорожена железным забором, а вот другая называлась «Доски». Танцпол и забор там были деревянными. В парке играли обычно коллективы послабее, но именно они пользовались такой бешеной популярностью. Например, пермская танцплощадка в парке Горького называлась у молодежи «Огород». В 70-х там были свои звезды, например, известная группа «Лесные братья», группа «Гулливер», «Скифы», «Рио Гайна». Ну, пожалуй, стоит послушать небольшой отрывок из песни «Лесных братьев».